Петровск стал как бы перевалочной базой, в частности военный госпиталь и больница центральной клинической имени Мечникова. И основной поток раненых идет именно через Днепропетровск. Поэтому Днепропетровская областная государственная администрация выступила с инициативой обратиться к соответствующим правительствам стран Евросоюза об оказании помощи. Этот вопрос лично курировал Святослав Васильевич Олейник. То есть мы направили соответствующие везде письма. И э, в результате э, получилось так, что уже не первый раз мы отправляем раненых. Сегодня э, на наши просьбы откликнулась Эстония. Сегодня наконец-то уже остался день, когда мы вас отправляем на лечение. Я думаю, что мы можем сделать вам за то, чтобы вам написали на этой иконке, чтобы эта иконка висела в той больнице, где... за границей. Мы вам очень благодарны. Мы абсолютно искренне благодарны вам за ваш подвиг, за все то, что вы делали для страны. И мы в дальнейшем будем предпринимать все возможные и невозможные усилия для того, чтобы помочь каждому человеку, каждому ранее. Вытянуть каждого человека из плен. Юра! Юра Виталий, пошли пока вторую здесь да, Так, как-то да? Это первая. Мэри, похнуть сейчас по в Эстонии открылся протезный центр для лечения больных, которым необходимо установление протезов на конечности. Такого центра, к сожалению, у нас еще современного нету, и мы летим ознакомиться. Они выразили согласие на то, чтобы принимать наших больных. Ну а в дальнейшем надеемся, что достигнем договоренности об открытии такого центра непосредственно у нас в Днепропетровской области.